Всем доброе утро! И, конечно же, это утро начинается с обзора рассады и цветов. Сегодня я вам покажу всходы моей бегонии. Конечно же, результат по всхожести бегонии не айс, но по сравнению с прошлым годом уже что-то есть. Есть какой-то прогресс. Но прежде чем покажу всходы, хочу поблагодарить моих подписчиков. Девчонки, спасибо большое за комментарии по посевам бегонии, по всхожести, по проращиванию, советы по тому, как ухаживать за бегонией. Я все комментарии прочитала. И, конечно же, воспользуюсь вашими советами. Большое, огромное вам спасибо. В этом году я посеяла вот столько бегоний. 7 пакетов. Это шансон, великоквіткова, боливийская, нон-стоп. В прошлом году я сеяла ее не меньше, но в прошлом году у меня бегонии не взошла ни одна. В этом году взошло всего 7. И сейчас я вам покажу всходы бегонии. Из всех семян вот такой бегонии великоквіткова суміш взошло только одно. Вот такая крохотулечка. Маленькая крохотулечка. Сегодня я ее пересажу в более питательный грунт, для того, чтобы она росла дальше. Сеяла я эту бегонию 6 января. На 10-й день она взошла. Сегодня у нас уже 17 февраля. И вот такой росточек. Совсем крохотулечка. Сейчас главная задача их не потерять, вот эти росточки. Бегония нон-стоп. Сеяла я ее 27 декабря. Взошло только 3. Вот такие крохотулечки тоже. Почему-то они у меня очень плохо развиваются. Всходы появились 19 января. И вот уже почти прошел месяц, и почему-то они тормозят в росте. Показываю вам бегонию шансон, которую сеяла на салфетку. Это уже по комментариям. И спасибо девочкам за комментарии по посеву на салфетку. Из 10 семян взошло только 2. Вот показываю вам, вот такая крохотулечка, зеленый росточек один. И еще вот один, тоже зеленый листик. Сегодня я их буду переносить, вот эти 2 росточка, на грунт. Значит, сеяла я 21 января. Первый росточек взошел 11 февраля, второй взошел 13. Появились всходы на 22 и на 24 день. Сегодня я их хочу перенести на грунт. Уже подготовила кассеты с грунтом. И сейчас главная моя задача эти росточки не потерять, сохранить их и вырастить до цветения. Проливаю грунт теплой водичкой комнатной температуры. Почему я решила перенести из таких формочек в кассет? Потому что в формочках очень сильно пересыхает грунт. И мне приходится их поливать почти каждый день. Но бегонии, как я поняла, уже не сильно любят, чтобы их часто поливали. Поэтому в кассетах будет сохраняться хорошая влажность и надолго. Подковыриваю росточек, и надо как-то аккуратно его пересадить. Такая манушечка. Делаю небольшое отверстие в лунке и вот так переношу крохотулечку такую аккуратненько, чтобы не зацепить корешочки. И немножечко так обволакиваю грунтом стебелек. Первая уже бегония пересажена. Сейчас делаем точно так же со второй. Знаете, у меня такое чувство, что бегонии у меня не идут ко двору. Просто такой цветок не идет у меня ко двору. В прошлом году у меня не взошла ни одна. Хотя сеяла я, наверное, пакетов 8. В этом году из 7 пакетов взошло только 5 семян. И еще вот такую историю расскажу. Ездили с мужем в прошлом году в эпицентр. Ну и там есть садовый отдел. Все для сада и огорода. И я только зашла, увидела на стеллаже в подвесном кашпо висит
боливийская бегония. И она такая красивая, темно-красная, такая огромная, такие ветки свисающие хорошие. Я ее схватила, говорю, все, я ее беру по любой цене. Ходила по эпицентру, носила эту бегонию, ну, наверное, часа 3. Пришли на кассу, а там, оказывается, затертый штрих-код, и мне ее не пробили. Мне ее просто не продали, потому что нет штрих-кода, не забита стоимость. Я уже говорю, да давайте уже, я уже заплачу. Любую пробейте, ну, под названием любой бегонии пробейте ее, я там заплачу, даже больше заплачу. Нет, и все. Будем искать по их записям, по всему, а потом будем выставлять ее стоимость как нужно. Даже в таком случае я не смогла купить бегонию. Может это, ну я не знаю, может это я уже себя накручиваю, а может это действительно так, что такой цветок мне не идет ко двору. Как же тебя взять, чтобы не поломать? Ну вот сейчас я их пересажу, но я не знаю, как за ними ухаживать. Кто знает, какие подкормки давать. Девчонки, подскажите, пожалуйста. Вы мне подсказывали по посеву семян. Я воспользовалась вашими советами и взошло хоть немножко, но семян взошло. А вот как ухаживать за бегонией, я еще до конца не разобралась. Вот я ее сейчас пересадила, и что с ней делать? Пока никакими удобрениями проливать не буду. Подожду ваших комментариев. И вот сейчас самое главное, буду переносить салфетки на грунт. Вот эти крохотулечки, которые взошли на салфетки. Ой, девчонки, это просто кошмар. Беру увеличительное стекло, чтобы не нарушить. Ага, подцепила. Аккуратненько. Просто ложу на грунт. А корешочки уже пусть сами стараются прорасти. Вы знаете, я поняла, что вместо ватных дисков лучше брать туалетную бумагу или бумажное полотенце, потому что в ватные диски корешочки вырастают мгновенно. В общем, смотрите, вырезала кусочек ватного диска и поставила, прям положила в грунт и немножко присыпала. Эта серия, очевидно, невероятная. Ну что не сделаешь ради любимых цветов. Ну, сейчас самая главная задача мне их сохранить, чтобы они разрослись и начали цвести. Вот так выглядят мои росточки, пересаженные в кассеты, такие крохотулечки. Сюда я еще пересадила 2 гелиотропа, из всех семян зашло только 2. Ставлю их под подсветку. И пока пусть прорастают. Освобождаю немножко стеллаж, переношу растения в более прохладное помещение. Вынесла вчера на веранду петунью, пеларгонии и виолу. Сейчас вам покажу. Я их выносила на веранду и боялась, что им здесь будет холодно. Но прекрасно себя чувствуют. Температура в районе 13 градусов. Им тут солнышко. Это у меня стоит виола. Вот уже начинают появляться настоящие хорошие листики. Вот такое коротенькое видео по моим всходам. Конечно, всходы не ахти, но меня уже радует то, что они у меня появились по сравнению с прошлым годом. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.